Місто з давніми баскетбольними традиціями. Створена у 1967 році професійна команда, яка отримала назву Спартак, у 70-ті роки минулого століття вже перемагала грандів радянського баскетболу. Миколаївці завжди любили свою команду, пишалися її успіхами і були найвідданішими вболівальниками в Україні. Те, що я бачив тут, у третій році роботи, і навіть в Латвії стільки. Зрители не идут на игры. Может, некоторые игры есть, такие топ-игры, но, в принципе, то, как здесь каждая игра полная, полный зал. И я смотрю, это уже не только традиции баскетбола, это традиции уже болельщиков, что болельщик уже понимает, идут на баскетбол. И самое это приятное, что после каждой игры, когда ты смотришь э, фото после, да, фотогалереи, приятно смотреть на болельщика, как, какие эмоции, какие радости, и там, может, и печали иногда. Но, в принципе, то, что я здесь вижу, ну нельзя такое терять, мне так кажется. По всей Украине, где я ездил, такого нет. Баскетбольная традиция, хорошая школа. У меня племянник, он занимается баскетболом, МБК. И хочет дальше заниматься. Будущее должно быть у баскетбола в Николаеве обязательно. Одна из самых сильнейших школ в Украине. Команда, на которой ходят в четвертом, пятом поколении баскет... уже дедушка, внук ходит, правнук. Таких городов на Украине один-два буквально. Зараз МБК Миколаїв переживає найкращі часи. Існує реальна загроза зникнення Миколаєва з баскетбольної карти України. З лютого цього року почались серйозні проблеми з фінансуванням клубу. Не поступає ні однієї копійки фінансування на баскетбольний клуб. Все, що фінансувалося з цього місяця, знаходив самостоятельно знайомих, друзів, для того, щоб можна було фінансувати наш баскетбольний клуб. Мы внесли все обязательные платежи, мы провели всю пресс-сезонку, мы нормально комплектовались. Ситуация особливо загустрилась в последние несколько тижнів. Вот месяц назад, ну, чуть меньше, как наш президент клуба не попал, не прошел там в Раду, отказались все спонсоры. Сейчас ищем, ищет спонсоров, может город поможет, Ми не втрачаємо надежду. МБК навіть не міг сплатити обов'язковий внесок 50 тисяч гривень за участь у чемпіонаті суперліги цього сезону. Через це команда могла втратити очки в турнірній таблиці. У нас була угроза, того, що якщо б ми сьогодні не внесли обов'язковий платеж взнос, то команді незалежно від результату було б поставлено 0,20. І не защні очки для нашого клубу. Вот. Ну, у нас практически несколько дней шли переговоры э, с главой областной государственной администрации Вадим Ивановичем Мириковым. И э, он решил на сегодняшний день вопрос по поводу э, взноса. Он был вовремя внесен. Але найбільша проблема це заборгованість із заробітної плати гравцям, тренерському складу та працівникам клубу. Лише за жовтень цього року її сума склала 50 тисяч доларів. За минулий сезон близько 119 тисяч. Гравці думають, їм женала кормити сім'ю, якби продовжувати. Вони думають, або залишатися тут, або їхати в іншу команду. Просто фінансів немає. Вони думають о другому. І мішають баскетболу, звісно. Подписываются трехсторонние договора, которые утверждены правилами ФИБа. И э, трехсторонний это клуб, это игрок, и это агентство. Агентство, как правило, э, иностранное. Поэтому э, любое невыполнение, один из пунктов э, договора влечет за себя санкции. То есть э, для примера можете поднять, посмотреть, не про два года тому назад не рассчитался с одним своим игроком. Агентство подало в суд. Конечно, ни один из клубов еще никогда в жизни не выиграл. Вот, европейский, наложили санкции, что привлекло за собой ограничение вообще приобретения каких-либо игроков, либо какой-либо ротации. Кроме того, недостатнее финансирование змушает команду выезжать на матчи безпосредственно у день игры. Конечно, мы не привыкли в таком режиме работать, что в день, в день игры мы едем на автобусе, но я в Латвии с такой практикой У мене була така практика, я думаю, нічого такого сложного. Просто ну, от цілий день автобус, цілий день потім обратно. Іграють, це трудно. Незважаючи на цілком об'єктивні труднощі, команда продовжує грати і показує досить високі результати. Перший круг чемпіонату суперліги цього сезону МБК Миколаїв завершив на четвертому місці. За останні три роки майже повністю змінився склад команди. Остався льоша Нутрєв і толішом долі стальники. Всі ігроки помінялись. Тренера пішли. И пришли новые игроки со, со спортшколы нашей, молодежи из других городов Украины, ну и украинские игроки другие, которые не были сначала здесь. Хлопцы имеют великое желание и далее играть за Миколаев и даровать радость своим виданным болевальникам. Все хотят остаться. У нас сегодня, в этом году хорошая команда. Я думаю, никто особо не, ходит, не, не рвется никуда. Сегодня мы пришли на очередную игру чемпионата Суперлиги. И, вы знаете, честно, с болью в сердце мы, можем, мы себе представляем мысль, вернее, даже не хотим представлять мысль о том, что команда может исчезнуть и что болельщики просто будут избавлены от такой возможности ходить, посещать баскетбол. Потому что действительно это, это наша жизнь. Мы уже очень много лет, я, например, лично хожу уже 15 лет на баскетбол. Вся моя семья ходит, мои друзья. И мы очень очень, очень э, надеемся, что, несмотря на сложные времена, э, удастся сохранить команду. Э, вот, поэтому, конечно же, хотелось бы обратиться ко всем неравнодушным не людям, потому что будет очень-очень обидно, если э, одна из лучших команд исчезнет из э, вообще спортивной страницы Украины. Когда приходишь в зал и смотришь, сколько молодежи, сколько эмоций, сколько радости это просто преступление не иметь такую команду ради нашей молодежи. Приходит очень многое зрителей и как бы не знаю в Николаеве они ходят на футбол и баскетбол. Сейчас футбол тоже не, не все хорошо. И вот если еще потеряем баскетбол, будет очень тяжело и плохо всем. Варто враховувати, що МБК це не лише гра основного складу команди у Суперлізі. Клуб підтримує розвиток дитячого та юнацького баскетболу на Миколаївщині. Вже кілька років поспіль організовуються турніри для шкільних команд міст та районів області. Якщо нету внизу, не буде внизу розвиття дитячого баскетболу, якщо не буде розвиватися і грати дублічний состав, то не буде основної команди. потому что не будет пополнения ее. Сегодня у нас за три года и Александр Кушнеров, и Александр Цикалюк, два больших. Вот так для справки, это воспитанники Николаевского баскетбола. И чтобы вы понимали, для того, чтобы подобрать хорошего большого, он стоит очень больших денег очень больших денег, поэтому мы бились и благодаря тренерскому составу, и тем же ребятам, которые подсказывают нашей молодежи, у нас, они сегодня сегодняшний не прогрессируют, и мы надеемся, что в этом чемпионате они тоже покажут неплохие результаты. Если кто-то думает, что на МБК Николая можно зарабатывать, то глубоко ошибается, это вид спорта, который нужно только вкладывать деньги и дарить прекрасную игру нашей команды для наших болельщиков и развивать юношеский баскетбол. Самое важное это заинтересовать детей, да? потому что когда они приходят, они, никто из них не думает о том, что можно сделать какую-то спортивную карьеру, зарабатывать деньги. Для них это прежде всего игра и э, надо детей увлечь не обязательно баскетбольной игрой, а любыми игровыми упражнениями возможностью состязаться возможностью соревноваться. И когда придет вот этот соревновательный дух к ним, тогда этих детей уже от баскетбола будет не оторвать. Керівництво клуба намагается врятувати баскетбол на Николаевщине и просит допомоги у предприятий, организаций, владных структур. Были написаны письма в середине октября всем крупным предприятиям Николаевской области, в том числе городскому голове. Від ми не От, Некоторые сказали, що вони не мають такої можливості фінансувати. Тобто на сьогодні складывается ситуація, що спорт, в тому числі баскетбол, нікому не нужен. Єдиною помітною реакцією на сигнали СОС Миколаївського баскетболу стала нарада у голови облдержадміністрації. Губернатор одразу попередив, что не варто сподіватись на областный бюджет, зважаючи на ситуацию в Украине, а треба усім разом шукати спонсорів. Для того, чтобы следующий год этот сезон вы отыграли, отработали, ну естественно, наши болельщики и Николаевцы радовались вашими победами. Вот. Ситуация, еще раз повторю, непростая сегодня в области и в стране, вы это прекрасно знаете. Те предприятия, которые ранее финансировали, они отказались еще в марте месяце, да, Николай Васильевич, в марте месяце вот, оказывать поддержку клуба. Поэтому финансовая составляющая, которая была, это сугубо, можно сказать, что на плечах Николая Васильевича еще там ряда людей. Ну и, естественно, ваша инициатива, за что вам большое спасибо, то, что вы проявили себя как наши патриоты клуба и города Николаева. Я сделаю все для того, чтобы наши болельщики радовались, ребята занимались своим любимым делом, тренера, естественно, также тренировали и работали. Ці слова губернатора дали певну надію гравцям, вболівальникам та керівництву клубу, що у МБК, який працює на славу і престиж нашого краю, є майбутнє. Ми однозначно граємо другий круг, однозначно, якби там не сложилася ситуація. Я ще раз повторяю, що ми продовжимо переговори. Губернатор пообещал поставить свое плечо, и я верю в то, что он выполнит свои обещания. Поэтому наши переговоры продолжатся, вот, и надеюсь, что на следующей неделе мы про, ну, начнем погашать задолженность, та, которая образовалась. Сейчас не очень хорошее время, так и в стране, так и в клубе, но мы стараемся, держимся, не теряем надежды, что... Найдется там спонсор, нам будет помогать. Надеемся, что областные власти подключатся к этой ситуации и помогут ей решить. Потому как Николаев без бас большого баскетбола я не представляю. Команда с многолетним именем, команда авторитетная. И хотелось бы, чтобы Вадим Иванович Мериков и группа инвесторов, которые, надеюсь, что есть в городе, команду спасут. Еще бросок, еще бросок, и мяч в корзине Взрывается над залом тишина И вновь стремишься к золотой вершине Еще рывок, победа нам нужна Победные мгновения настали Соперника бессиленный отстал Ведь как корабль и сделано и стали И курс твой взят на главный пьедестал в защите вы будьте надежный и смелы, в атаке вы будьте быстры и точны. Всегда побеждайте легко и умело, чтоб стать самой сильной командой страны. Порою так нелегок путь к медалям, в нем все слилось удача, боль и пот. Но кто стремится к самым светлым далям, тот непременно с честью к ним придет. Скорей пройди тернистые преграды и мастерством отменным радуй нас. Пусть будет твой успех нам всем наградой. И пусть скорей придет твой звездный час. В защите вы будьте надежный и смелый, атаки вы будьте быстры и точны. Всегда побеждайте легко и умело чтоб стать самой сильной командой страны. Фанатами заполнены трибуны, Болельщик рядом, как шестой игрок, И нервы, как натянутые струны, И пульс игры стремительно высок. Азар трибун, команду вдохновляя, Идет ее к желаемой мечте, «Мечте Чтоб поскорей вознесся Николаев на самой главной в спорте высоте в Защите вы будьте надежный и смелый атаке вы будьте быстры и ночные Всегда побеждайте легко и умело Чтоб стать самой сильной командой страны Красивой игрою Весь мир, удивляя, Играет пятерка Отважных парней, стремится к победам наш клуб Николаев. И нет в Украине, и нет в Украине, и нет в Украине команды сильнее.